Вечер добрый! У камина крупнострел World of Warcraft ВТЛК. Как вы уже поняли, мы находимся в классическом и поистине легендарном рейде Анкераж на 40 человек. И сегодня мы будем тащить его соло-хантом. Первый босс рейда – Пророк Скерам. Один из самых проблемных боссов в этом рейде и, пожалуй, самый сложный из всех проходимых для соло-проноса. Портуется, ставит копии, которые хаотично агрятся, контролит персонажа и довольно больно бьет. Вайпнуться на нем проще простого. Далеко не каждому классоспеку по силу одолеть этого босса в одиночку. А одолеть его нужно, ведь только после победы над Пророком откроются каменные врата, которые и пустят нас внутрь самого храма. Хотя есть хитрость, как можно обойти этого первого босса и попасть внутрь храма. Эту фичу вы можете увидеть в отдельном ролике по входу в храм Анкераж на моем канале. Ищите его в разделе WoW полезные интересности. Но сегодня наша задача не обходить, а напротив забрать как можно больше боссов, а значит, Пророк Скерам будет побежден. Сливал я его раньше неоднократно по самым разным тактикам в соло, и бурстом, и долгим кайтом через пета, но проблема всех этих тактик в том, что они нестабильные. Босс может взять под контроль в самый неподходящий момент, и ты сливаешь сначала пета, потом падаешь и сам. Копии могут призваться в момент перебежки или когда ты просел по мане, и просто они тебя съедают. А бывает даже так, что при сбрасывании агро притворяешься мертвым, а босс в это время дает копии, уходит в фазу, и из-за этого теряет вас из виду. И потом уходит на место своего респа и просто ресает себе full хп. Короче говоря, очень много нюансов, много переменных, и вайп тут практически 50 на 50. Естественно, что это неприемлемо. В этот раз я траил босса несколько часов, поскольку подыскивал самую надежную, верную тактику. И в итоге она, конечно же, нашлась. Самым беспроигрышным вариантом оказалось просто натравить на босса пета и дать пету в соло его загрызть. Но тут, как и всегда, конечно же, есть некоторые важные нюансы. Первое – это сверхдистанция. Нужно отойти очень далеко, гораздо дальше, чем доступная дистанция для стрельбы. Вы можете видеть, на каком отдалении я нахожусь от босса и пета. Большое расстояние позволит нам в большинстве случаев избегать агрокопий. Даже если они при появлении изначально берут нас в фокус, то они очень быстро сами переключаются на ближе стоящего пета. Второе. Немаловажно по КД прожимать устрашение, которое здорово генерирует агропета, взять, который за счет крит урона также способствует набору агропета. Звериный гнев, увеличивающий на 50% урон пета, что соответственно тоже значительно влияет и на агро, и также на скорость слива босса. Но будьте осторожны, само применение, именно нажатие звериного гнева, генерирует агро на охотника. Звериный гнев лучше не юзать в момент появления копий. Соблюдая эти условия, босс проходится на изи. Нам можно просто присесть и почитать журнальчик всякое с дренейками. Единственное, под самый конец, когда у босса останется хп на пару тычек, лучше подойти и пару раз стрельнуть в него, чтобы не остаться без лута. Ведь мы помним, что цель, слитая на 100% петом, не может быть нами полутана и является добычей пета, как это ни странно. Так что для подстраховки на 1-3% хп босса помогаем пету добить его. Врата открыты, заходим в храм, и первый, кто нам встречается, это группа дружелюбных НПЦ. По степени прохождения инстанса у них мы можем произвести телепортацию, чтобы не бежать минута напролет, ведь инст совсем не маленький. Также тут мы можем взять квесты на оригинальный классический тир. Стоит отметить, что у некоторых классов он очень даже симпатичный. Также впоследствии здесь мы будем сдавать черепки, которые значительно апают репу. Черепки эти падают с боссов. Один босс, один черепок. Главное, не забывайте подбегать и лутать каждого босса.
Спускаемся в самый низ и попадаем в зал ко второму боссу, а точнее сразу к 3 боссам, однако лут у них общий. Не стоит агрить всех сразу, хотя это в принципе возможно. По одному будет не так проблематично бороться с кислотой и откидыванием. Первый босс из этой тройки — Вен. Обычно танки его держат стоя в этих углублениях в стенах, так называемых пеналах, чтобы не летать по всей арене и не ломать себе ноги. Поскольку у нашего пета иммунитет на падение, в принципе танчить можно как угодно. Второй босс жук Лорд Кри. Вешает стакающийся дот, яд и разливает кислотную лужу. Босс не самый сложный, а пету так он вообще практически не опасен. Тем не менее, на нем медлить не стоит, настакавшийся яд вполне может слить самого охотника. Третий и последний босс — принцесса Яудж. Босс бесячий тем, что постоянно фирит, да еще и частенько хилится. С фиром придется смириться, а вот с хилкой можно довольно продуктивно бороться, либо сбивая ей каст, либо урезая ее. Принцессу Яудж для максимального удобства гораздо проще забурстить. Для этого призываем пета помощней, спекаемся в ПВЕ ДД и одеваем фулл шмотки для рейдов. Дамаг эквип здесь значительно сократит время слива этого последнего жука. Направляемся к третьему боссу, и на очереди боевой страж Сартура. Главное не заблудиться. Налево у нас выход, а направо глубже в инстанс. Боевой страж Сартура довольно посредственный и даже скучный босс. Единственное, чем он выделяется, так это берсерка. В самом конце, когда у босса остается где-то в районе 20% здоровья, он повышает свой урон на 100% и скорость своей атаки на 50%. Тем не менее, пет с этим берсом отлично справляется и практически его не ощущает. Босс проходится легко, как будто это просто какой-то жирный моб. Двигаемся дальше, и на пути у нас довольно опасный участок. Мы видим туннель, густо населенный самыми разными жуками. В принципе, их совершенно свободно можно зачистить, однако это пустая трата времени, поскольку с основной массы трэша лута не будет, как и не будет репы. Поэтому оптимальным решением будет просто пробежать этот туннель, не останавливаясь. Главное быть внимательным и обходить тех жуков, которые выглядят как всем известные маунты. Именно эти мобы подбрасывают вверх, чем очень больно ломают ноги, а зачастую могут и напрочь сваншотить перса. Так что двигаемся максимально осторожно и осмотрительно. А в конце пути просто сбрасываем агро. На очереди оригинального вида босс — Фанкрис Непреклонный. Босс будет портовать нас на края арены, поэтому для удобства, во избежание лишних помех, стоит сразу зачистить весь трэш. Сам босс довольно простой, фокус на пете держит стабильно, агро генерируется хорошо. Из нюансов единственное, на что стоит обратить внимание, это на трэш. Я бы не советовал сливать его. Гораздо проще скидывать агро и заниматься непосредственно боссом. Так часть трэша будет перекидываться на пета, а другая часть по прошествии времени будет просто исчезать, и это очень удобно. На Фанкрисе не обязательно быть в фулл танке, можно поиграться с эквипом. К примеру, вместо сейф треник можно поставить одну на дамаг. Танковый тир можно весь заменить на проковый ДД Т10 или Т9. В общем, смело экспериментируйте. На очереди пятый босс — Нечистотон. Босс с довольно внушительным количеством хп, практически 2 миллиона. Из особенностей можно выделить постоянный ядовитый плевок. При наличии тринь на реген хп проблем от плевка никаких не ощущается.
Тактический босс довольно простой, стабильный, и поэтому, чтобы максимально быстро его слить, лучше полностью сменить эквип с танковского на ПВЕ, оставив только лишь 1-2 тринки на реген хп для подстраховки, и призвать вместо танка пета дивозавра, ну или альтернативу, с чем бегаете вы. Урон у свирепого пета очевидно будет больше, и это сократит время прохождения, а также в моем случае за счет постоянного бафа от 4 кусков Т9 и урона самого ДД пета, агрогенерация довольно хорошая, что позволяет практически в полной мере наносить урон и хантам. На очереди принцесса Хухуран, и чтобы добраться до нее, придется немало так пробежать. Босс находится на значительном удалении. Благо, что путь относительно свободный, и можно пробежать его, никого не сагрив. Также по пути будут попадаться сундуки с квестовой ингрой, которые неплохо было бы полутать. Принцесса Хухуран ощутимо сложный босс, сложный по многим причинам. Во-первых, это довольно назойливые, продолжительные станы, которые значительно затрудняют его прохождение. Во-вторых, это берсерки, оса то и дело себя бустит. Ну и, конечно же, самая главная проблема – это стакающийся дот, который работает как яд, но при этом не диспелится. Почти сразу с пула оса начинает кастовать каждые 2 секунды кислотный плевок, который наносит ощутимый урон. На первый взгляд непосильная ноша, однако урон от плевка можно нивелировать. Дав ханту высокий резист к природе, у меня получилось собрать за 300 единиц. Или же разогнать ханта в хп, тем самым увеличив хилку от таланта. С учетом того, что обе трини у меня стоят на реген хп, при доступном шмоте здоровье ханта мне получилось разогнать более чем на 39 тысяч. И первый, и второй вариант играбельны. Сам хант способен выжить под напором кислотных плевков. Но тут проблема в другом. Это настакивающийся на пете дот. Основная проблема в том, что этот дот не спадает ни после перепризыва пета, ни даже после его смерти. Воскрешенный пет появляется с все тем же настаканным дотом и практически сразу же опять дохнет. Именно из-за этой особенности, из-за невозможности обнулить стаки, висящие на пете, адекватное прохождение этого босса, будучи хантом, видится мне невозможным. Есть вариант забить стойло танка петами, выйти в талант готовность и попробовать забурстить, меняя петов. Но это скорее изощренный кандибобер ради рекорда, нежели частный вариант для использования. Когда-нибудь, возможно, в отдельном ролике я кильну осу на челлендж, но это будет совсем другая история. А сейчас мы, как адекватные охотники, пропускаем этого босса и двигаемся дальше. На очереди близнецы и недолгая поездка по живописным туннелям инстанса. Седьмой босс, а точнее боссы, близнецы Императора, также известные как принцы. Это один из самых тактически интересных боссов в этом инстансе. Самых интересных и вместе с этим самых сложных. Этого босса можно сравнить с Индрагосой. Это эдакая последняя проверка рейда на вшивость перед ластом. Выстоят только тактически подкованные ребята. Принцип битвы заключается в том, что при пуле агрятся сразу 2 близнеца. Необходимо держать близнецов друг от друга на расстоянии, следовательно, иметь 2 персонажа на роль танка. Плюс ко всему должен быть хил, ибо босс кусает хоть и не фатально, но довольно больно. Именно из-за этих тактических особенностей данного босса, как это ни печально, но пройти его соло-хантом невозможно. Нам банально не хватает рук. Если одолеть близнецов, то нам откроется дверь на путь, ведущий к последним 2 боссам – Оуро и Ласту Ктуну.
Опираясь на мой опыт фарма данного инста, могу сказать, что именно на этом отрезке между близнецами и развилкой на боссов находятся самые жирные мобы по луту жуков. Именно тут я чаще всего встречал красного жука. Бывало и по 3 штуки красных за один трай. Да и другие жучки, зеленый, желтый и синий, тут валятся просто дождем. Стоит упомянуть, что данные 4 жука являются средствами передвижения только в Анкераже. В других точках мира на них покататься не удастся. Однако важно то, что эти жучки засчитываются в достижение по маунтам, что значительно облегчает его выполнение. А также за красного жука вам засчитают великий подвиг. Так что, если не за шмотом или чарками, то за жучками сюда сходить однозначно стоит. Предпоследний босс Оуро. Гигантских размеров песчаный червь, своим видом уносящий нас куда-то на просторы Арракиса. Старая школа поймет. Эффектный, но очень посредственный босс. Битва с ним не сильно отличается от избиения манекена. Спекаемся в фулл ПВЕ, как всегда оставляя для подстраховки 1 или 2 тринки на реген хп. Призываем свирепого пета и дамажим, что есть мочи. Единственное, что можно посоветовать тут, это набрать дистанцию побольше и не бегать по арене, чтобы не напороться на землетрясение. В целом все довольно долго, скучно и просто. Остался Last Ктун. Проехав еще немного по извивающимся туннелям, мы натыкаемся на последнее крыло инстанса, в котором и обитает Ктун. Но прежде чем поворачивать к ласту, стоит проехать чуть дальше и осмотреть комнату с НПЦ. Тут находится портер и 2 квестера. Данные квестеры могут выдать в награду очень интересное оружие. Это довольно достойные экземпляры для твинков 60 уровня. На приватных серверах, конечно, обычно донатят шмоты-пухи с классического Нексарамаса, и это очень печально. Но на адекватных серверах и на актуале данный эквип будет завидной добычей для многих шестидесятников. Ну и наконец пришло время наведаться к Ласту, к великому и ужасному древнему богу из забытых времен Ктуну. Это первая форма Ласта, так сказать, его проекция, следящее око. Сам бог пока еще не материализовался в данном зале, однако и эта форма выглядит очень эпично и даже пугающе. Ктун тактически интересный босс, я бы даже сказал, что он настоящее произведение искусства в контексте WoW, особенно учитывая его возраст. Даже сегодня проходить его группой из 80-ников — это настоящее удовольствие, особенно если группа не сильно одетая, и вы застанете все фазы и прочувствуете их. Что касаемо соло-слива этого босса, мы опять натыкаемся на технический тупик. Нам снова банально не хватает рук. А в момент появления щупалец необходимо как можно быстрее забурстить их, чтобы они перестали дамажить. А сделать это в одиночку быстро невозможно. Во-первых, потому что их слишком много. Во-вторых, потому что они рассредоточены на довольно большой площади. И по итогу мы получаем, что нам не хватает ни времени, чтобы слить все щупальца, ни отхила, чтобы пережить их одновременный фокус в нас. Ну что делать, все-таки этот рейд рассчитан на 40 человек, и требовать от столь легендарного ласта слиться в соло было бы просто неуважительно. Тем не менее, хоть ласт нам и не поддался, сегодня мы проделали отличную работу. Нам удалось в соло снести 6 из 9 боссов, а подобным достижением может похвастаться далеко не каждый класс аспек. Что такое 6 боссов? 6 боссов — это огромное количество репы, маунты, токены для интересного сета, довольно редкие и полезные чарки, и это потенциал всестороннего заработка, как на фарме рецептов, так и на одевании твинков. Сегодня Хант снова доказал, что способен на куда большее, чем банальный отстрел кабанчиков. И на этом мы будем прощаться. Комментируйте, оценивайте, играйте только в хорошие, интересные игры, играйте в ВТЛК и до новых встреч у камина.